Ну что, мои поросятки, поедем на детскую площадку? Ура, папочка, поедем, поедем. Ну, поехали. Папочка, а что случилось? Почему мы остановились? На дороге пробка, Пеппа. Я хочу на площадку, я хочу на площадку. Подожди, Джордж, не плачь. Стойте, мы ремонтируем дорогу. Папочка, смотри, там бьет фонтан. Да, именно эту проблему мы хотим решить. А откуда льется столько воды? Это льется из сломанной водопроводной трубы. Скажите, мистер Пес, сколько времени займет починить это? Это займет столько времени, сколько потребуется. А расскажите, как вы будете чинить? Ух ты, папочка, как интересно! А ну зайдите за оцепление, это вам не парк развлечений. Мы перекроем воду, достанем старую трубу и поставим новую трубу. Майна! Вира, Вира, Майна! Спасибо, мистер Пес, что показали нам свою работу. Было очень интересно. Нет проблем. Теперь можете спокойно ехать на детскую площадку. Спасибо, спасибо. До свидания, дядюшка Пес. Пока, Пеппа. Так, ну мы приехали на площадку. Джордж, Пеппа, выходите. Ой, папочка. Ковшик, ковсик, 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 ковсик. Ковсик. Масына, масынка. Ой, Кэнди, мне надоело уже кататься на качельке. Пойдемте в песочницу. Пойдем, пойдем, пойдем. Пеппа, привет. А мы хотим в песочницу. Стойте. У нас ремонт дороги. Что? Ремонт дороги? Да, и я здесь начальница. А сколько это продлится? Столько, сколько нужно. Ой, а что вы будете делать? Вот смотрите, Джордж. Мы выкопаем яму, Джордж. А теперь ее засыпем, Джордж. Засыпай яму. И все, ремонт дороги закончен. Дорога отремонтирована. Ура! Ура! Вот такое мы видели по дороге на площадку, как мистер Пес ремонтировал дорогу. Было очень интересно.